Здравствуйте, меня зовут Валерия, я приехала с Украины, с города Мариуполя. Я учусь в высшей школе бизнеса в Доброве Курмиджей на факультете International Business. Мне очень нравится этот город, он очень зеленый, красивый. У нас есть четыре озера, зимой оно все замерзает и есть возможность кататься на коньках. А летом у нас также есть возможность загорать на наших пляжах, пляжах и купаться в озере. Также у нас есть парк, очень зеленый, особенно весной, когда все начинает зеленеть. Это возможность для творческих людей, для вдохновения. высшая школа бизнеса также помогла нам найти квартиру возле прямо этого парка, прямо в центре. Родители, если говорить уже о всех достоинствах высшей школы бизнеса, то они дали возможность моим родителям приехать сюда и посмотреть, где я живу. Добрый день, меня зовут Андрей, я приехал из Днепропетровска. Я приехал в Польшу, потому что, во-первых, здесь очень близко, я всегда могу поехать домой, если мне станет скучно. Ну и по сравнению с другими европейскими странами образование здесь не сильно дорогое. Я учусь на информатике. Ну и, соответственно, Академия помогла мне найти здесь работу. Я работаю информатиком в отделе IT, ну и за эти деньги могу позволить себе снимать квартиру, платить за учебу, ну и жить здесь, ездить там во Францию, в Испанию. Привіт, мене звати Марія. Я приїхала з України з Івано-Франківської області. Я навчаюся у академії бізнесу у Донброві Гурнічій на факультеті міжнародних відносин. Коли я приїхала на навчання до Польщі, я була здивована. Сучасною будівлею академії, приємною атмосферою. Перевагою навчання у академії бізнесу є те, що студенти займаються у невеличких групах, і тому викладачі завжди мають можливість приділити максимальну увагу кожному з нас. Ми завжди можемо розраховувати на підтримку і пораду приємних викладачів. На даний момент я проходжу практику у Сілезія, найбільшому. Вистоковому центрі у Катовіцькій агломерації, який займається міжнародними виставками. Також цікавим моментом є те, що ми маємо можливість їздити на екскурсії в різні міста Польщі, дізнаватися багато нового, здобувати багато нових вражень. Мене звуть Артем Гаранін, я приїхав з України, з Донецької області, з Маріуполя. В Академии бизнеса существует спортивный зал, где все студенты могут посетить его вне зависимости от времени учебы, когда им это будет удобно, в свободное для них время. Они могут заниматься фитнесом, гимназией, заниматься теннисом и вообще все, что им захочется. Студенты ВСБ платят только за обучение в школе бизнеса. Все остальное, то, что предоставляет учеба, бесплатно. Приезжайте на обучение в Польшу в Академию бизнеса в Домброве Горничей. Приезжайте до Польши, научайтесь разум со мной. Приглашаю всех в Академию бизнеса в Домброве Горничей. Приглашаю на обучение к нам в Высшую школу бизнеса в Домброве Горничей.